Этот комплекс в Алании подарит все то, что вы искали. Инвестируйте в свою жизнь на Средиземном море. Очень удачное расположение самого комплекса. Помимо хвойных деревьев, рядом располагается центр Авсалара вместе с фермерским рынком. В вашем комплексе будет открытый бассейн с зонами отдыха, беседки, парковка и генератор. На нижнем этаже в самом блоке разместятся детская игровая, сауна и фитнес-зал. Квартиры будут сданы с чистовой отделкой, в которую входит плитка на полу, гипсокартонный потолок, он двухуровневый, будет с выполненным освещением, также будут все розетки, выключатели и полностью готовый санузел.